остальные товариства наши национальные, это же очень важны для нас. Я даю слово представнику Бердянского центра немецкой культуры Фройнша. Прошу, Вячеслав Алексеенко. Всем добрый вечер. Очередные поздравления уже от немецкой громады Бердянска через такого замечательного европейского праздника. И, конечно же, традиционно немножко информации о да, нас Итак, немножко истории. Появление немецких колонистов на территории нынешней Запорожской области относится к 17 веку. Первые немецкие колонии возникали по берегам реки Молочная, все дальше и дальше продвигаясь на восток, по Балкам и долинам Бердянского уезда Таврической губернии. Оседая на приклянувшихся местах, колонисты обустраивались, постоянно совершенствуя методы обработки земли, сельскохозяйственный инвентарь, строили колодцы и дренажные системы. Успешно занимались различными ремеслами, разведением скота, виноградовством и садоводством. В развитии Бердянска большое участие приняли немцы, проживающие в районе, который до сих пор называется Колонией. А улицы этого микрорайона до сих пор называют линиями, как их называли немцы-колонисты. Бергенский центр немецкой культуры Фроншарт работает на протяжении 28 лет, хоть и называлось национальное культурное общество по-разному. В 1989 году первыми в Украине официально зарегистрировали свое немецкое общество немцы города Бердянска, назвав его «Видергебунт», что означает «возрождение». Первым руководителем был Виктор Люст, который в настоящее время проживает в Германии. Кроме него, у истоков создания общества немцев в Бердянске стояли Николай Айрих, Генрих Гроуд, Кэтэ Чубай, Елена Мертес, Лидия Кудинова. В 90-х годах появляется общество Хаймат, что значит «Родина». А с 2002 года две немецкие организации сливаются в один центр немецкой культуры, получив новое имя Фроншарт, в переводе означает «дружба». В центре можно познакомиться не только с немецкой культурой, но и изучать язык. Члены организации периодически посещают различные семинары в разных городах Украины. Это и языковые площадки, и тематические встречи по истории своего рода и идентичности, и фольклору, и молодежной работе и так далее. Налажена работа в социальной сфере. По специальной программе немецкого правительства лица немецкой национальности, документально подтвердив свои корни, при необходимости получают различную помощь. Это и ежегодная продуктовая акция для социально незащищенных людей, инвалидов, пенсионеров, оздоровления и поддержка больных. На сегодняшний день в организации числится более 70 человек плюс члены их семьи. Так как Фроншафт живет под одной крышей с лютеранской общиной города, вместе мы дружно проводим все праздники и мероприятия, участвуем в общественной жизни Бердянска, потихоньку совместными усилиями возрождаем нашу красавицу Кирху. Также плодотворно сотрудничаем с гимназией номер 3 Сузильем. И возвращаясь к языковой работе, хочется отметить, что наш преподаватель на сегодня работает с двумя группами. Занятия проводятся дважды в неделю под эгидой гёте Института, а также Киевского образовательного центра ВИЦ. Наш центр посещают не только немцы, но и люди других национальностей, которые интересуются культурой Германии. В рамках 500-летия реформации в этом году в ФРГ будет проходить большой христианский праздник, традиционный фестиваль Кирхентаг, принимающие города Берлин и Виттенберг. Наша небольшая делегация также собирается принять участие, и уже в воскресенье, то бишь послезавтра, активисты центра, общины, всего 8 человек, и я вот выезжаем в путь. Пожелайте нам удачи. Хорошей дороги. Так дорогие друзья, конечно же, мы всех приглашаем в сотрудничество. Добро пожаловать. Herzlich willkommen. Und И номер от нас, пожалуйста. Да, я представляю номер от немецкого общества. Концерт Реминор для двух скрипок. Выполняют Логвиненко Лилия и Мрия Алина. Концертмейстер Варенько Ганна Юлианевна. Дякую, дівчатам, і я хочу ще раз подякувати за вашу присутність, за те, що всі ви відгукнулись на наше прохання, на нашу ідею ще раз зібратися разом, поєднатися. І дивіться, який в нас багатогранний получився концерт. У нас і грають на скрипках, і дуже гарно танцюють, і співають. Я бачу, що ми дуже різні, але ми однакові. Дякую вам за вашу присутність. Так, прошу, прошу Ігорій Іванович. Давайте всі разом. подякуємо Марії Ніколаївні. Вчора у них було професійне свято День музею, Тому ця площавка художнього музею стала дійсно сьогодні дуже волосівську. Ми дякуємо вам всім працівникам вашого художнього музею, що ви привітили вже не один рік національне культурні товариства. Всі заходи, які до цього проходили незрозуміло де. Сьогодні вони отримали імпульс і багато людей і дзвінків, що Дуже вам дякують. Дякую. Дякую, дякую Івановичу. що напам'ятали? Припомнили мені, що треба ще подякувати не лише національним товариствам, а і господарям нашого сьогодні, сьогоднішнього свята бернянському музею.